Здравствуйте. Мы находимся в Старой Ладоге в Никольском мужском монастыре и беседуем с настоятелем обители, игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Я хочу поблагодарить вас, что вы сегодня пришли к нам, в нашу древнюю обитель, а также поприветствовать наших телезрителей. И вам тоже огромное спасибо за приглашение. Для нас это всегда честь. Отец Филарет, во время одной из наших первых встреч вы поделились тем, что в монастыре не хватает братьев. Недавно состоялось первое в этом году заседание Духовного собора. Центральной темой стали кадровые вопросы. Были представлены кандидаты из числа трудников, желающие вступить в братью обители. Какие решения были приняты на соборе? Наши телезрители помнят о том, что в одной из передач мы говорили о вопросе поступления в монастырь, как человек, пришедший сюда, совершает свой путь. И, конечно, с чего начинается знакомство нового человека, пришедшего потрудиться, может быть, впоследствии связать свою судьбу с монастырем, конечно, начинается с работы, с трудничества. Да, когда новоначальный совершает какие-то послушания, какую-то работу, но проходит определенное время, и понравилось место, человек чувствует себя комфортно. И следующая ступенька – это, конечно, уже послушничество, когда человек становится частью монастыря. И действительно, мы провели совсем недавно первое заседание Духовного собора, а Духовный собор – это, можно сказать, тот орган, который руководит жизнью всего монастыря. И действительно, мы приняли 3 послушников, теперь нас уже чуть побольше, у нас уже 9 человек, братья, я этому очень рад. И уже впоследствии, конечно же, они будут рассматриваться для дальнейшего. Что я имею в виду? Это, конечно же, принятие уже иночества или монашества, и человек становится после этого неотъемлемой частью нашего монастыря. Но этот путь непростой, потому что в любом случае человек до последнего будет определяться. Останется ли он здесь, будет ли он здесь нести какие-то послушания, будет ли он связывать, как я уже сказал, свою жизнь с монастырем. Зависит, конечно, от времени и от тех, наверное, жизненных обстоятельств, которые он переживет здесь. Монастырь, как мы уже говорили, это не просто место, где человек отдыхает, а это место, где он трудится, совершенствуется, становится совершенно иным, выполняет, наверное, все то, к чему призван любой христианин. Поэтому небольшая радость с начала года, будем надеяться, что мы со временем также будем разрастаться в количественном выражении. Но тем не менее, я хочу сказать, что это значительная прибавка. Ну, конечно, потому что мы приняли людей, которых уже знаем. Те люди, которые считаю их надежными и достойными, чтобы впоследствии стать членами братства нашего монастыря. Ну, еще одна актуальнейшая тема – это аварийная ситуация в настоятельском корпусе монастыря. Вы говорили о том, что идет разрушение здания. А как сейчас обстоят дела? Вообще мы находимся в таком удивительном месте, где любое здание является памятником архитектуры. И что мы на сегодня сделали? Мы на сегодня через нашу Санкт-Петербургскую епархию обратились к губернатору, к Александру Юрьевичу, с просьбой помочь нам с выделениями средств только на то, чтобы подготовить проектно-сметную документацию на аварийные работы, проведение аварийных работ. Поэтому в этом плане письмо у нас уже пущено, так сказать, в оборот. Мы теперь будем ждать, или нам откажут, или все-таки Александр Юрьевич нам поможет, обратит внимание на погибающий памятник архитектуры. Но вы знаете, что мы не стоим. Почему? Потому что в этом году и федеральный бюджет, и областной бюджет, и я хочу сказать большое спасибо, выделяют средства на консервационные работы нашего Никольского собора, древнего собора. Поэтому будут проведены работы кровельные, и фундамент будет укреплен. Какая-то небольшие средства, конечно, небольшие, и работы, насколько они важны, я не знаю, потому что консервация, она все-таки впоследствии не предполагает никаких ремонтных, реставрационных работ. Еще один памятник архитектуры у нас есть, это храм Василия Великого, это Чернавино. И сегодня мы уже собрали пакет документов, и слава Богу, и комитет по культуре к нам пошел навстречу, и реставрационные
мастерские нам подготовили определенную документацию, мы подаем тоже на консервацию этого храма, потому что там идет разрушение кровли, а кровля там выполнена в старинном стиле, это тес, это дерево, и понятно, что время уже прошло, когда храм был перекрыт, десятилетия уже прошли, конечно, со временем крыша пришла в негодность. Мы сегодня тоже пытаемся спасать этот памятник. Вот выделят ли нам средства, мы пока еще не знаем. Но мы в федеральную программу подаем документы и как на настоятельский корпус, и так на Чернавина. И последнее хочу сказать, чем мы сейчас тоже занимаемся, это Малышева гора, это Притеченский храм. И мы в этом году планируем, если все у нас получится, провести фасадные работы, то есть побелить его, привести в порядок. Монастырь не сидит сложа руки. Это одно из красивейших. Да, это доминанта вообще нашей Старой Ладоги, это украшение нашей Старой Ладоги, поэтому мы стараемся, чтобы памятники архитектуры выглядели достойно, обращаемся в различные станции, обращаемся и к спонсорам, но пока вот подвижки есть, но не такие, как бы хотелось. Мы будем надеяться, что вы будете услышаны. Да, мы очень хотим, чтобы и храмы были побелены, и люди радовались, потому что вот как приезжают паломники, туристы, а что мы им показываем? Руины. А надо, чтобы все-таки люди, соприкасаясь к вот этим святыням, могли и помолиться комфортно, да, и походить, и сделать какие-то, запечатлеть фотографии не на фоне руинированных зданий, да, а все-таки достойных храмов, достойных того места, в котором мы живем. Но тем не менее отрадно, что в последнее время паломников становится все больше и больше. Потому что, знаете, как наши говорили, предки, под лежачий камень вода не бежит. Поэтому мы стараемся и говорить о нашей Старой Ладоге, мы стараемся проводить встречи с туристическими фирмами, с паломническими службами. Надеемся, что придет весна, придет лето, и все-таки люди поедут к нам, обратят внимание на великолепие этих мест нашей земли. Отец Филарет, от наших зрителей поступает большое количество вопросов. Предлагаю перейти к ним. Да, конечно. Раз уж мы заговорили о Чернавино, то, пожалуй, начну, это скорее не вопрос, а предложение от жителя этой деревни. Живу в деревне Чернавино, находится напротив Никольского монастыря на правом берегу Волхова. У вас такие грандиозные планы по развитию монастыря, в том числе и инфраструктуры. У меня есть пожелание организовать лодочное сообщение между Чернавино и Никольским монастырем, тем более имеются пристани с двух сторон. Вот такое вот неожиданное предложение. Вы знаете, в чем здесь сложность? В том, что организовать-то какие-то лодочные, может быть, экскурсии или прогулки не вопрос, но вся эта организация упирается в безопасность жизни людей. Потому что это должно быть или станция спасения, это должны быть люди, которые бы этим занимались, той же перевозкой. Ну, мы, конечно, мечтаем, но любая мечта, она когда-то может быть реализована, тем более, когда мы приезжаем, допустим, в Санкт-Петербург, мы видим, что там есть и прогулочные туры по реке Нева, да, почему бы и здесь тоже, и по каналам, почему бы здесь со временем возможно проводить какие-то речные такие круизы, может быть, рядом с нашей Старой Ладогой. Но я говорю, что здесь вопрос в чем? Конечно, вопрос безопасности, вопрос в том, что нужны отдельные люди, которые бы этим занимались. Наш монастырь, конечно, пока не сможет этим заняться, но как перспективное развитие, почему бы нет? Почему бы нет? Да. Так, следующий вопрос. Пишет Алексей. Каким образом священнослужители присваивают себе церковные имена? В миру у них одни имена, а в церкви другие. Когда рождается человек, конечно, назвать его именем власть дана родителям. Родители по святцам или в память своих родственников, предков выбирают имя, дают своему ребенку. Или мальчику, или девочке. Что касается имена монашеские, потому что если человек мирской, то имя никак не меняется. Как его звали в миру, так он, допустим, в дальнейшем и с этим именем себя ассоциирует. Что касается человека, который вступает на монашеский путь, допустим, да, и в монашестве имя меняется уже, то это тоже очень символично. Почему? Потому что это некий рубеж, это начало новой жизни, это новый этап жизни человека. И он в этот этап входит с новым именем. Обычно, конечно,
при постриге эта власть, так сказать, выбрать имя отдается человеку, который постригает. Или это игумен монастыря, или это правящий архиерей, который совершает постриг, или в иночество, или в монашество, и уже он определяет. То есть не имя. сам человек выбирает. Есть случаи, когда это жребий, когда, допустим, как в моем случае было, когда на престол было положено 2 записочки, и когда меня постригали в монашество, то правящий архиерей, владыка, он не знал, что там за имена. И, то есть как по повелению Божьему, да, если можно сказать. А иногда постригающий, он слышит постригаемого и может дать, конечно, то имя, которое его попросит. То есть здесь, конечно, индивидуально подходит в каждом случае. Это очень интересно. Следующий вопрос обращается Надежда из Волхова. 30 лет назад я крестила своего годовалого сына в церкви в Новой Ладоге. Во время крещения ребенок громко плакал и капризничал. Священник, который совершал обряд, попросил меня взять ребенка на руки и пройти с ним за алтарь. Знаю, что женщинам заходить за алтарь не положено, но по его просьбе я прошла за алтарем с сыном на руках. Но скажите, не было ли нарушено таким образом таинство, и можно ли считать моего сына крещенным? То, что человек крещеный, однозначно крещеный. Что касается вход в алтарь, то здесь существуют определенные правила. Если мы посмотрим историю Древней Церкви, то раньше причащались все в алтаре, и мужчины, и женщины, и они имели возможность зайти вот в это, так сказать, место святая святых. Но со временем, когда церковная архитектура, церковные традиции, правила, каноны получали свое развитие, а ведь определенные правила, они принимаются на какой-то запрос. Поэтому со временем появился иконостас, который отделяет алтарь от обычного места, от центральной части, храмовой части. А вот что касается алтаря, то, конечно, туда заходят только священнослужители, посвященные в какой-то сан или помогающие люди, пономари, и поддеканат, допустим. А что касается женщин, то, конечно, в силу своей природы женщина, она у нас в алтарь не заходит. Есть определенные случаи, когда это человек уже пожилой, может быть монашенька, которая может батюшке там подать кадила. То есть есть определенные условия присутствия там, да, женщины или пожилого человека, бабушки, допустим, если, пускай не обижайтесь, что я их назову, потому что у всех есть бабушки, дедушки, это, в принципе, не унижение возраста, а наоборот почтение. То есть все-таки исключения бывают? Исключения бывают, но в женских монастырях, допустим, когда есть возможность, матушка игуменя ставит в качестве пономаря или матушки убираются в алтаре, не прикасаясь к каким-то святым, да, престол, там, жертвенников и все прочее. А что касается в этой ситуации, ну, почему так священник поступил, я думаю, что надо спросить у этого батюшки, потому что в основном священнослужитель, он следит за этим. Если он берет мальчика на руки, если он заносит в алтарь, совершает так называемое воцерковление, то, конечно, здесь есть определенные правила. Конечно, священник с мальчиком заходит один. Вот. А что в этой ситуации? Ну, даже не знаю, что посоветовать. А то, что крещеный, это нормально, все, не надо сомневаться. Вот, замечательно. Вот следующее обращение поступило в форме видео вопроса. Его записал Дмитрий из Волхова, ему 20 лет. Ну, молодежь у нас идет в ногу со временем и пользуется современными телекоммуникационными средствами связи. Давайте посмотрим видео. Здравствуйте, батюшка. Я собираюсь сделать татуировку в виде православного креста. Скажите, пожалуйста, что говорит церковь по этому поводу? Позволительно ли это? Озвучьте, пожалуйста, ваше мнение. Отец Филарет, как бы вы ответили на этот вопрос? К сожалению, сегодня то, что было когда-то, идеализируется, становится нормой жизни. И человек, который наносит татуировку на свое тело, должен понимать, что изначально значение этого действия уходило в языческую религию. Если человек ставил на себе какой-то тату или какой-то знак, он связывал этот знак со своими представлениями, со своими верованиями. Я думаю, что наносить на тело татуировку даже в виде креста нецелесообразно, нет необходимости. И вы знаете, вот особенно сегодня, когда ты едешь в общественном транспорте, конечно, встречаешь людей, но которых понять невозможно, которые уродуют свое тело. Значит,
не знаю, вот просто смотришь, там меняют цвет глаз, вставляют различные там металлические предметы в ухо, в язык, еще куда-то. Молодежь считает, что Молодежь это модно. считает, что это модно, но вы знаете, показывает практика, проходит время, и молодежь, и человек, молодой человек, он же меняет свое представление. А есть операции, которые со временем изменить нельзя. Поэтому здесь, видишь, да, допустим, идет молодой человек, я не знаю, как это называется в молодежной среде, когда вставляют большие кольца в уши, да, растягивают мочку уха, а потом видишь, что человек отказался от этого, но уже ничего дальше он сделать не может. Уже произошла деформация. Уже произошла деформация, и получается, что те изменения, которые происходят в теле человека, очень тяжело потом назад вернуть. Поэтому я считаю, что вы же прекрасны духовно, вы прекрасны телесно. Надо себя любить таким, какой я есть. Не надо представлять, что изменив что-то в теле, я стану совершенно другим человеком. Опыт показывает, что нет. Нужно внутренне чувствовать себя комфортно, стараться воспринимать себя таким, какой ты есть. А что касается татуировки и всего прочего, конечно, это выбор человека. Тут как можно советовать или отговаривать? Человек пускай сам делает, но пускай помнит, что потом будет тяжело. Тут нужно четко понимать, что если делаешь, то это на всю жизнь. Да, Или через конечно, 10, если ты изменишь свои взгляды. Конечно, это будет тяжело вывести, во-первых. Во-вторых, все-таки татуировка не наша православная русская традиция. Это все-таки традиция иного характера, иного мира, который, наверное, даже человек до конца и не знает, и не понимает. Оказывается, нас смотрят не только в Волхове. Пишет Валентина из Подмосковья. Батюшка, 5 лет назад я посещала Тихвинский, Богородичный, Успенский мужской монастырь. Когда приложилась к иконе Божьей Матери, у меня полились слезы градом. Со мной такого не было ни до, ни после этого. Скажите, что это могло быть? Вообще в святоотеческой традиции слезы покаяния являются даром Божьим. И когда человек соприкасается с вечностью, со святынями, конечно же, его духовный мир чувствует это соприкосновение. У одних это бывает некий такой духовный восторг, а у других вследствие тяжелой жизни, каких-то проблем, болезни, может быть, потому что действительно человек иногда устает от тех или иных испытаний, которые ему даются в жизни. Поэтому соприкасаясь, и вот в этом случае, соприкасаясь со святынями, конечно, душа чувствует, и это было выражено в качестве вот тех слез, которые человек почувствовал в себе, и которые действительно явным образом явились на его лице. Но слезы не надо выдавливать, потому что все-таки дар Божий – это когда человек, естественно, плачет о своих грехах, о своей греховной жизни, о своих заблуждениях. Вот к этому надо стремиться. Не надо этим заниматься всегда, не надо плакать всегда, потому что время плакать, время радоваться. Но я думаю, что вот Господь, наверное, коснулся сердца этого человека, и надеюсь, что, видите, даже человек запомнил вот эту встречу со святостью, с Богом. Потому что это было единственный раз, как я понял. Ну, и такое тоже бывает. Ну, следующий вопрос, примерно на эту же тему, обращается житель Волхова. Я не могу долго находиться в церкви. У меня начинает кружиться голова, и это у меня с детства, причем происходит это только в храмах. Чем можно объяснить это явление? Ну, однозначного ответа нет. Почему? Потому что все индивидуально, все личностно. Почему человек не может присутствовать в церкви? Мы же присутствуем. То есть, если мы ведем нормальный образ жизни, если мы являемся христианами, совершаем все то, что предписано, да, постимся, исповедуемся, причащаемся, то мы таких проблем не испытываем. Но если человек приходит в храм изредка, раз в год, раз в 2 года, и при этом ведет такой, ну, наверное, повседневный, обычный образ жизни, где в его жизни встречается как святое, так и грешное, где он, в принципе, ну, как относится к Богу, неизвестно, то есть здесь, конечно, могут быть такие явления, могут быть, атмосфера сама, да, там у кого-то может быть аллергия там на что-то, на ладан, это тоже бывает. А с другой стороны, есть и определенные перегибы, допустим, человек буквально понимает слово пост. И вот сколько было случаев, человек пришел в храм, упало давление, человек упал в обморок, вызвали скорую, отсюда остался какой-то осадок, какое-то внутреннее переживание этого ситуации. Просто человек толком не питался 3-4 дня,
воспринял пост как голодовку и вообще ничего не ел. Понятно, на третий день любой организм даст сбой, тем более, если это организм не молодой. Поэтому здесь, пожалуйста, нужно искать это, знаете как, это не следствие, а причину надо искать. Поэтому здесь надо индивидуально разбираться. Можно подойти к священнику, поговорить, может быть, поисповедоваться, а батюшка уже направит, в каком направлении идти и как изменить эту ситуацию. Дальше очень интересный вопрос. Обращается Василий из Санкт-Петербурга. Я актер Народного театра. Для одной из своих ролей, в которой буду играть священника, должен облачиться в церковное одеяние. Можно ли облачаться в церковную одежду мирянина? Ну, в нашей традиции, в нашей истории нашего монастыря был случай, о котором мне рассказывали священнослужители, наши братья, что приезжал какой-то артист, довольно знаменитый, к нам сюда в монастырь и обратился также с вопросом к священнослужителю, а можно ли? Поэтому вопрос, можно ли, можно, но в зависимости, какой фильм и какой роль? Персонаж и какая роль. В каком контексте? То есть, если это или надсмешка над тем, что для многих является святым и непререкаемым, то здесь надо подумать, а стоит ли вообще идти играть такую роль, когда эта роль будет нарицательная или унизительная, да, унижающая эту профессию. Священнослужитель – это, конечно, призвание, но прежде всего это, конечно же, тоже некая профессия, потому что человек всю свою жизнь отдает тому, что делает. Поэтому, конечно, надо прийти к священнику, надо рассказать все, и уже у батюшки взять благословение. А может быть, очень было бы хорошо, если роль замечательная, познакомиться, почитать о священниках, как надо себя вести, как священнослужители ведут себя в обыденной жизни, в церковной жизни, чтобы это не было театрально. Потому что от вашей роли зависит очень многое. Или над вами посмеются и скажут, что это просто ряженый. Или действительно вы через свою игру, надев облачение, сможете показать внутренний и духовный мир такого удивительного служения людям, церкви, как быть священником. Чтобы это не было, скажем, пародией. Да, вот можно и кратко даже так сказать. К сожалению, время нашей программы подошло к концу. Отец Филарет, пожелайте что-нибудь нашим телезрителям. Да, дорогие братья и сестры, конечно же, я желаю каждому из вас мира, добра, Божьего благословения. Как всегда, мы просим, берегите себя, друг друга и близких. И, конечно, Господь всегда будет помогать нам на всех путях нашей жизни, если мы будем жить по заповедям Божьим. Спасибо вам огромное за эту встречу, за теплый прием. Разговор с вами получился очень душевный. Спасибо. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, задавайте свои вопросы игумену через сайт Никольского мужского монастыря и редакцию Волховского телевидения. Мы обязательно их озвучим и обсудим в следующих передачах. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.